Учимся жить самостоятельно. Версия «Базовая уборка квартиры». Первое. Выключатели и дверные ручки. Это самые грязные места в квартире, но про них все забывают. Протирать их нужно минимум раз в неделю, а если дома много людей, даже чаще. Второй. Фартук и зона вокруг плиты. Даже если визуально чисто, там всегда оседает жир. Раз в неделю мой его антижиром. Наносим, даем пару минут поработать и протираем. Третье. Стиральная машинка. Хорошо очищать ее нужно минимум раз в месяц. При частой стирке 2 раза в месяц. Лучше всего очищать барабан и машинку специальным средством. У меня это таблетки Blue Clean. Они убирают весь налет, грязь, неприятный запах. После очистки машинка как новая, а вещи всегда остаются чистыми. И на них не появляется маслянистых пятен. Вещи после стирки становятся более чистыми и обретают приятный запах свежести. Сохраняйте и пользуйтесь.